Добрый день, гости и постоянные зрители канала Везувий, печи, дымоходы и чугунное литье. Вот такая печь давно и надежно завоевала свою часть рынка. Наши партнеры предлагали нам наладить свое производство этой модели. Компактной, недорогой, изящной и простой в использовании. Для того, чтобы эти печи стали еще доступнее и ближе к своим будущим хозяевам, компания Везувий открыла линию по производству этих печей здесь, у нас, в России. Здесь печи собирают, окрашивают, закаливают краску, комплектуют термостойким шнуром и упаковывают. Давайте посмотрим, что же скрывается под аббревиатурой А07, как устроена эта печь и какие особенности заложены в этом элегантном узорчатом корпусе. Печь рассчитана на 7 киловатт или 100 кубических метров обогреваемого пространства. Это как раз объем помещения небольшого загородного дома или дачи. Печь может быть выполнена в 3 разных цветовых решениях: медном, черном и золотом. Термостойкая краска после закалки будет выдерживать высокие температуры и сохранять внешний вид печи. Отопительная печь Везувий А07 сделана из качественного чугуна. Все элементы собираются между собой на термостойкий герметик и болтовые соединения. Я предлагаю рассмотреть все по порядку. Начнем с сердца любой печи – топки. Пространство топки со всех сторон ограничено чугунными стенками. Верхняя панель оснащена варочной конфоркой диаметром 23 см. Конфорка съемная и при приготовлении пищи может быть убрана для размещения металлической посуды без ровного дна, например, небольшого казана. При снятой конфорке нагрев посуды проходит быстрее, что ускоряет приготовление еды. Небольшой бортик по периметру верхней панели предотвращает попадание пролившихся жидкостей на боковые стенки печи. В то время, когда вы не пользуетесь конфоркой, верхняя панель печи прикрывается вот такой литой узорчатой крышкой из чугуна. Чугунный пламегаситель съемный. Он устанавливается на небольшие отливы, выступающие в пространство топки в ее верхней части. Форма и размер пламегасителя рассчитаны на максимальное удлинение пути пламени. Работа этого элемента топки направлена на повышение эффективности сгорания топлива и дымовых газов. Стенки печи А07 ограничивают пространство топочной камеры по бокам и сзади. Толщина чугунных стенок составляет 6 мм, что вполне достаточно для быстрого разогрева печи. Колосниковая плита одновременно выполняет роль нижней стенки топочной камеры. В ней прорезаны щели, через которые первичный воздух для горения поступает в топку. Объем подаваемого в топку воздуха регулируется за счет вращения округлой рукоятки на передней поверхности печи. Рукоятка в закрытом виде скрывает отверстие для подачи воздуха на горение. Выкручивая рукоятку, мы увеличиваем поступление воздуха в топочную камеру и усиливаем горение дров. Топка глубиной 25 см. Рассчитана на небольшие дрова или брикеты. Коробчатый зольный ящик размещается ниже двери печи. Он сделан из стали, а его передняя стенка чугунная, выполненная в дизайне, схожем с общим дизайном печи А07. Ящик целиком заполняет поддувальное пространство, обеспечивая чистоту и порядок. С помощью ящика быстро и удобно удалять из печи золу и несгоревшие угли. Дверь печи А07 чугунная, с термостойким стеклом диагональю 19 см. Стекло спереди защищено фигурной литьевой решеткой, которая придает двери внешний вид, схожий с витражом. Конструкция дверного запора простая, но при полном закрытии он обеспечивает притягивание полотна двери к рамке. В сочетании с керамическим шнуром по периметру двери ручка помогает добиться максимальной газоплотности топочного пространства. Патрубок дымохода размещается на задней стенке печи. Такое размещение точки выхода дымовых газов совместно с работой пламегасителя позволяет максимально эффективно получать энергию с горящих дров и обеспечивает высокий КПД печи. На патрубок можно установить дымоход диаметром 115 или 120 мм. Размеры печи 810 на 470 и на 380 мм. Небольшая масса печи 79 кг. Позволяет устанавливать ее без дополнительного подкрепления полов. Изящный дизайн с фигурной отделкой удачно впишется в интерьер с самыми разными стилями. Вот такая она, обновленная отопительная печь А07, которая теперь выпускается компанией Везувий. С этой конструкцией очень легко добиться тепла в помещении объемом до 100 кубических метров. Компактная, надежная печь А07 с крутым интересным дизайном станет горячим украшением в вашем загородном доме. Канал Везувий, печи, дымоходы и чугунное литье желает всем горячих печей, теплого дома и до новых встреч в эфире.